Напутствие духов природы, цветочная терапия на 13 мая. Повысьте вашу вибрацию. То, что говорит вам интуиция, в точности соответствует посланиям ангелов. Через карту духи природы, феи говорят вам: обратите внимание на то, что вы чувствуете, слушайте свой внутренний голос. Обращаясь к ангелам за помощью через интуицию, через ваш внутренний голос, вы получите ответы. Ответы всегда приходят. Верьте, обращайтесь и благодарите. И повышайте свою вибрацию через веру, через любовь, через свет и благодарность.